Ох, Господи, помилуй и помоги. Вот сейчас по стаканчику влупим и водичкой дольем. Пускай натирается. А что она натирает-то? Поясницу вроде или еще чего. Шут ее знает. Сама болезней выдумывает, а потом лечится. Водку зря переводит. И вот же, смотри, что получается. Женки наши помирают, а тещи живут. Упорно живут. Ну и пускай себе живут на здоровье. Что, тебе жалко, что ли? Да мне не жалко. Я просто любопытствую. Погоди. Нет, нет. Я сейчас огурчиков принесу. Нет, я не буду. Ты так хочешь, я не буду. Поясницу вон и змеиным ядом натираю. А это, может, она туда волчьих ягод набросала. И ойкнуть не успеет. Нет, я не буду. Гляньте вы на него. Ровесник Суворова. А все помереть боишься? Да, мне Сашку женить надо. Смотри. Сашку женить ему надо. Валет! Взять! Не трогай, Валет! Пошел вон! Пошел вон! И сдохни! Да, да, сейчас он тебе и сдохнет. Он тебя переживет. О, облизывается, еще просит. Бездельник. Ну, давай, скорее. А то она вот-вот должна вернуться. Эй, давай. Тебе, Федос, сколько? А ты что, краев не видишь? Виноват. А-а-а. Эх, как говорится, на Бога надейся, а сам не плашай. Ну, с Богом. Поехали. Мать честная. И брось ты ерунду пороки. Уж кто-кто, а ты еще три войны переживешь. Я другое дело. Я нервный псих. А психи, сам знаешь, у них век короткий. Я тебе сказал, что помру. Значит, помру. Всю жизнь жил без удобств. Да мне неудобства надо-то, понимаешь? Трудности надо. Трудности я тебе буду создавать. Ты не бойся. Ты ведь вот смотри, что получается-то. Вода будет рядом? Рядом. Дров не надо? Не надо. В огороде копаться тоже не надо? Пропади он пропадом. Да ведь подумать страшно. По малой нужде на улицу выходить не надо. Давай поспорим на всю пенсию. Если ты первый остынешь, я тебе всю до копейки. Если я, ты мне. Погоди, это что значит, я первый остын, а ты-ка что? А если я, стал быть, да. Кому же? Тёще? Вот как? Ну, ладно, ладно, Федос. Давай, давай. Здоров, Федос. Здравствуй, Марья. Тимофей, что с нашим балетом сделалось? Это он жизни радуется. Жить будете на балконе. Вроде сдох. Как и сдох. Уже? Мамочка, родная! Убийца! Убийца! Да, можно сказать, оконфузились. И что она туда всыпала? Алкаш. Могло быть хуже. Спасибо Валету, жизни наши спас. Царство ему небесное. Алкаш. Я тебя что, просил? Сам. Говорил, наливай до краев.
Я тебе не силком. Глянь, глянь. Глянь. Смотри. Бездельник. Да он просто напился и заснул. Вот это отливай. А мы с тобой на клизмы согласились. Зря только водку перевели. Пошли, там чуток осталось, допьем. Алкаш. Сам ты алкаш. Кто говорил мне до краев, до краев? Пошел ты. Сам ты пошел. Валет, куда? Куда? Где хозяин? Хозяин где? Иди допивай там. И допьем, допьем. Валет, валет.